Шановні краяни, у силу обставин ми роз'єднані з Кримом, але там залишаються люди, які люблять Україну, її культуру і мову. Ми говоримо про громаду кримських татар, які хочуть бути причетними до долі України. Чи зможуть кримські татари у найближчу неділю здійснити своє волевиявлення і так само, як ми на материковій частині взяти участь у виборах президента України? Як себе почуває громада кримських татар на рідній землі, яка зараз окупована Росією? А ці та інші важливі питання дає відповідь член меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Буквально за кілька секунд він буде з нами на зв'язку. Ескендери вас вітає Прикарпаття. Перше питання. Ми стоїмо на порозі виборів президента України. Чи зможуть взяти участь кримські татари, які проживають на півострові, участь у цих виборах? Доброго дня, шановні брати, сестри. Добрий день, шановні друзі. Так, вибори вибори будуть, 20, будуть відбуватися 25 травня, і у багатьох крумських татар є бажання прийняти участь в цих виборах, але, але є сложності в тому, що для для того, щоб проголосувати, треба. Громадянам Украины, которые проживают на территории Крыма, дважды выезжать на материковую территорию — стосовно действующего законодательства Украины. А среднему, в среднем, нужно ехать в порядка 200 километров в одну сторону. Соответственно, для того, чтобы проголосовать людям нужно проехать 800 километров, что достаточно, ну, проблематично и дорого. А поэтому, но ну, бажанье е у людей и вони они хотят принять участие в, в президентских выборах. А, Тому мы від вид громадькости Крыма отправляли, направляли а, лис, а, лис, а, письмам а, и на и выконо выконовача президента України и на Верховную Раду України и на Центральну Виборчу Комісію України и а, в ОБСЕ для того, чтобы э, учли, э, скажем, побажания граждан э, Украины, проживающих в Крыму, чтобы они могли приехать один раз, один раз проголосовать. Потому что с материальной стороны это достаточно дорогое удовольствие. При всем том, а, а согласно действующему законодательству, чтобы было понятно людям, э, до 19 травня треба было зарегистрироваться на материке. Э, В е, державному реєстрі виборців а потім 25 травня приїхати і голосувати. Я е, ми сподіваємось, що в наступному разі, якщо відбудеться другий тур, але або выбрутся выборы в парламент Верховной раду Украины, то вот наши побожания будут и, а, приняты а, к сведению и, соответственно, а, будут, а, скажем, учтены на наше пожелания. Но при всем том, а, я знаю, что на сегодняшний день а, со средств массовой информации, а, что в реестре избирателей зарегистрировано около 6 тысяч а, крымчан которые хотели бы голосовать. В том числе это и, скажем, те крымские татары, и граждане других национальностей, которые находятся на материковой части, в том числе, насколько я знаю, и у вас в Ивано-Франковской области. И, кроме того, те люди, которые с полуострова будут ехать на материк, в том числе и я, и ряд людей, которые хотят поехать, а это будет, на всяком случае, мне известно, сотни людей, которые пойдут и будут голосовать. Чи багато кримських татар, які прийняли російське громадянство? І як складається доля тих кримських татар, які все ж таки залишилися у складі України? Но здесь а, трудно сказать, важно сказать, какая яка частина крымских татар приняла российское гражданство, або отримала российский паспорта. Потому что здесь у нас три категории людей. А, первая категория людей это те, которые а, являются гражданами Украины и пошли, в том числе написали заявление об отказе а, от гражданства Российской Федерации. Другая категория людей, она большая э -э категория людей, это те люди, которые являются гражданами Украины, имеют украинские паспорта и не пошли отказываться от гражданства, потому что по логике вещей они считают, что, в том числе и я такой же, я считаю, что если я не писал заявление на принятие гражданства Российской Федерации, то почему я должен писать заявление об его отказе? А, дело в том, что тот договор, который был подписан в Москве, это как правоведы обычно говорят, это правовой нигилизм. И поэтому большая часть вот как раз-таки и крымских татар э, является, относятся к этой категории, которые являются гражданами Украины. Они не ходили, не писали никаких отказов, потому что они не писали, э, скажем, заявление на то, чтобы получить гражданство Российской Федерации. Ну и есть э, категория людей, это третья категория, это те, которые э, получали паспорта или получили паспорта Российской Федерации. Это в первую очередь люди, которые работают э, в школах, работают в больницах работают, ну, на государственных предприятиях, на державных предприятиях, э, а також на державной службе, потому э, что э, им э, им поставили перед ними условия, чтобы в первую в первую очередь они, э, скажем, подали документы на получение паспорта. А на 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 начальном этапе э, была ситуация такая, что на самом деле люди стали э, ну, в, этом, в прописке в паспорте не писали взагали там Крым, а просто писали улицу и номер дома. А ситуация заключается в том, что бланки крымские специальные пока не могут быть, потому что с этими бланками, ну как бы они будут недействительны, потому что территория Крыма, она хоть и контролируется Российской Федерацией, она не признана частью Российской Федерации всем миром. И мы все об этом знаем. И поэтому, кроме того, сюда привезли бланки паспортов, и в том числе из Магадана, из, из Москвы, из Ростова, из других населенных пунктов, где есть определенная у них там скажем нумерация этих бланков. Кроме того, при заполнении там должны быть некие какие-то коды. Поэтому насколько эти паспорта будут иметь силу или насколько с этими паспортами люди смогут передвигаться свободно это уже серьезный вопрос. Кроме того, однозначно скажу, что с такими паспортами жители Крыма, Крым, я имею в виду российскими паспортами, они не смогут ездить на материковую часть Украины. Это однозначно. А кроме того, я не знаю, там у россиян вроде бы есть такая же форма отдельных заговоров, грант паспортов, но я думаю, они будут сталкиваться с проблемой при выезде за пределы э, о, за пределы Российской Федерации или за пределы Украины, а, поэтому я думаю, в этом плане будут проблемы. То же самое касается и номеров. Когда ставят номера, у нас номера почему-то три семерки. А дело в том, что ну, как бы такой области или такого так, по количеству не существует Российской Федерации. Но нам стали объяснять, что якобы две семерки в Москве, и там добавляется, что якобы в Московской области используется. Но я точно знаю, что с такими номерами на материковой Украину тоже не пропускают, потому что данные автомобили числятся за другими номерными знаками, и поэтому здесь серьезная проблема. Об этом тоже люди начинают задумываться. Что, словно того, е угроза депортации крымских татар обуныма. Но, скажем так, но ну, все-таки мы рассчитываем на то, что, скажем, мы живем в цивилизованном мире и сегодня все как бы как на картинке. Сегодня весь мир наблюдает за каждым процессом, хотя, конечно, мы видим те вещи, которые проводится на территории Крыма, в частности, даже в преддверии а, таких а, трагических дат, да, вот траурных дат, как депортация, тем более круглая дата, 70-летие депортации, мы столкнулись с проблемами, когда а, за два дня до мероприятия, ну, основное крупное мероприятие, это митинг, 18 мая на центральной площади Симферополя и в том числе 17 мая вечером тоже достаточно массовое мероприятие проводится молодежно заплыв в в своему сердце. И вот здесь как раз таки мы столкнулись с той ситуацией, когда 16 го издается указ, получается, исполняющего обязанности председателя Совета Министров Республики Крым Аксенова о том, чтобы запретить все мероприятия массовые в связи с ситуацией на юго-востоке Украины. Я не знаю, какое отношение имеет к юго-востоку Аксенов. Я не понимаю и тех вещей, что вот сейчас мы знаем, и причем запретить до 6 июня. Но при всем том мы знаем, что был указ президента Российской Федерации, в котором говорится о том, что на высоком государственном уровне провести мероприятие, посвященное депортации 70-летию депортации Кранских Татар. В том числе работала рабочая группа и уже 17 утром они приняли решение, что все-таки провести митинги на местах, в населенных пунктах, но предложили провести общекрымский митинг на кладбище Абдаш. Это тоже нас очень сильно оскорбило. Да, было в практике национального движения в советские времена, когда на кладбищах проводили митинги, но дело в том, что он а это был ли больше молебны, и мы все были разбросаны в местах депортации. Сегодня ситуация совершенно другая, и поэтому в было принято решение, поскольку было невозможно пройти к площади, потому что уже начиная за несколько дней до этих мероприятий площадь была полностью оцеплена, в круговую ходили БТРы, стояли там полностью экипированные Ну, по неофіційним даним, наскільки я знаю, допоніціно було в Крим привізено 6 тисяч, від 6 до восьми тисяч моносов із Російської Федерації. Скандери у вечунами ці події транслювали, розказували центральні засоби масової інформації. Але у мене зараз до вас запитання щодо проживання ваших співвітчизників на теренах Прикарпаття. Як вони відгукуються про прийом їх саме представниками західної України? Адже уже так історично склалося, що західняками страшно лякають представників схід. України та Криму, як складається ситуація наразі, які відгуки ваших співвітчизників? Ну, в першу чергу, я хочу подякувати наших братів, які мешкають в Західній Україні. Я маю на увазі тих бандерців, які всіх пугають. потому что на самом деле у меня очень много друзей а, в, проживает в Ивано-Франковской области, а, очень много друзей проживает в Западной Украине. И а, я знаю, что на самом деле многие украинцы, проживающие в Западной Украине, а, скажем, предоставили свой очаг, предоставили, э, скажем, свою крышу, свою площадь для э, представителей комскотарского народа. Но мы со своей стороны всячески стараемся обращаться к нашим соотечественникам, чтобы не уезжали из Крыма, потому что э, Родина у нас одна ⁇ это Крым. И поэтому э, только тогда, когда мы сохранимся в Крыму, когда нас будет больше в Крыму, когда мы не будем уезжать из Крыма, мы сможем удержать Крым. И поэтому здесь хотелось бы, если слышат меня мои соотечественники, то обратиться к ним, чтобы все-таки мы пытались всячески способствовать тому, чтобы с Крыма не выезжали крымские татары, чтобы мы мобилизировались и чтобы мы могли отстаивать наши права. И таким образом мы сможем удержать Крым. Это первое, и второе у нас мы еще раз убедились, что все-таки с украинцами у нас одно государство, и а, то, что в западной Украине а, принимают наших соотечественников, это говорит о том, что у нас есть база, у нас есть друзья, у нас есть братья, а, которые в любой более сложный момент смогут а, протянуть руку и а, стать, ну, скажем, каким-то тылом а, в нашей а, борьбе за наши права. Ескандери, дякую вам за розмову із Прикарпаттям. Надіюся, що найближча неділя вирішить багато наших проблем. Ми таки зможемо дійснити своє волевиявлення і обрати президента, завдяки якому вирішиться багато проблемних питань із життям України. Всього вам найкращого тримайтеся. Я з вами не прощаюся, а тільки кажу вам до побачення. До наступного дякую вам. Я думаю, ми зможемо прийняти участь у виборах. Нам ніхто думаю, не помішає і. Мы сможем э, внести свой вклад в то, чтобы Украина выбрала достойного президента, который сможет навести порядки в Украине и э, сделать Украину правовым э, европейским государством. Дякую. И передавайте витания Крыму от Западной Украины. А также привет вам передаем. Шановні краяни, з нами на зв'язку був член меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. Дякуємо вам за те, що стали свідками цієї розмови. До наступної зустрічі і вдалого нам всім вибору у цю неділю.